Муж и его любовница сидели за кухонным столом, на котором еще оставались следы недавнего ужина, крошки хлеба, недопитый чай, смятые салфетки. Окно было приоткрыто, и холодный вечерний воздух смешивался с запахом старого дома, пылью, деревом и чем-то давно забытым. Лампа над столом светила слишком ярко, будто подчеркивая каждое движение, каждый нервный жест. Но они этого не замечали. Их внимание было приковано друг к другу и к цифрам, которые муж быстро выводил на листе бумаги. Он говорил вполголоса, но с плохо скрываемым воодушевлением, перечисляя счета, стоимость квартиры, гаража, дачи. Его пальцы слегка дрожали, когда он делал пометки, и он то и дело останавливался, чтобы перепроверить расчеты. Любовница наклонилась ближе, касаясь его плеча, заглядывала в лист и улыбалась, широко, почти по-детски. В ее глазах мелькало нетерпение, словно она уже мысленно переставляла мебель и выбирала шторы. Время от времени он оглядывался на дверь спальни, будто боялся, что кто-то может их услышать, хотя дом был пуст. Привычка, выработанная годами осторожности, никак не отпускала. Он говорил о больнице, о врачах, о том, что все ясно, и старался звучать уверенно. Слова «скоро» и «почти» повторялись слишком часто, но они оба делали вид, что не замечают этого. Любовница смеялась тихо, прикрывая рот ладонью, и задавала вопросы, сколько можно будет продать, что оставить, а что выбросить. В ее голосе не было злобы, только легкость и странное ощущение праздника. Для нее все происходящее было началом, а не концом. Она представляла новую жизнь так ясно, что прошлое казалось ненужной декорацией. Муж поймал себя на мысли, что чувствует не только облегчение, но и тревогу, которую тут же оттолкнул. Он убеждал себя, что все идет правильно, что он заслужил это спокойствие и эту женщину рядом. За стенами дома жизнь продолжалась, машины проезжали мимо, где-то лаяла собака. А здесь, за кухонным столом, они уже делили то, что, как им казалось, давно перестало быть чужим, они как раз спорили о мелочах, о том, стоит ли продавать старый сервант или попытаться сбыть его как антиквариат, когда звук разорвал воздух. Стук был короткий, глухой, будто кто-то ударил костяшками пальцев прямо по дереву двери, не заботясь о вежливости. Муж замер с ручкой в руке, чернила расплылись на бумаге. Любовница не сразу поняла, что произошло, но по его лицу догадалась быстрее, чем по звуку. «Ты кого-то ждешь?» – спросила она почти шепотом. Он медленно покачал головой, сердце неприятно толкнулось в груди, как при внезапном пробуждении. Дом действительно не должен был никого принимать. Соседи предупреждали бы заранее, курьеры обычно звонили, а друзей в это время быть не могло. В тишине стало слышно, как тикают старые часы на стене, и этот звук вдруг показался оглушающим. Стук повторился. Теперь он был громче и увереннее, словно человек за дверью не сомневался, что ему откроют. Любовница резко выпрямилась, ее улыбка исчезла, уступив место настороженности. Она машинально поправила волосы, как будто это могло что-то изменить, и отодвинула стул, стараясь не скрипнуть ножками по полу. Муж поднялся не сразу. Несколько секунд он просто стоял, прислушиваясь, надеясь, что стук прекратится сам собой и все окажется ошибкой. В голове мелькали беспорядочные догадки, участковый, какие-то документы, чужая ошибка. Имя жены он старался не произносить даже мысленно, словно одно только воспоминание могло притянуть беду. Третий стук был почти требовательным. В нем не было суеты или нетерпения, только спокойная уверенность. От этого по спине пробежал холод. Муж сделал шаг к двери, потом остановился и оглянулся на любовницу. Та смотрела на него широко раскрытыми глазами, в которых уже не было ни радости, ни планов, только вопрос и плохо скрываемый страх. «Открой», — сказала она тихо, хотя голос предательски дрогнул. Он кивнул, сглотнул и пошел по коридору. Каждый шаг отдавался в голове слишком громко, будто дом намеренно подчеркивал его нерешительность. У самой двери он задержался, положил руку на ручку и на мгновение закрыл глаза. В этот короткий миг ему показалось, что вся его тщательно выстроенная уверенность рассыпается, как карточный домик.
Затем он все-таки повернул ручку, дверь открылась без скрипа, и в проеме появилась она, не призрак, не видение, а живая, плотная, слишком реальная. На ней было темное пальто, аккуратно застегнутое до горла, и шарф, завязанный так же тщательно, как всегда. Лицо казалось похудевшим, но взгляд оставался ясным и цепким. Она смотрела прямо на мужа, будто продолжала разговор, прерванный всего минуту назад, а не недели боли и молчания. Он отступил на шаг, освобождая проход, и в этом движении было больше признания, чем в любых словах. Она вошла в дом, медленно, без спешки, оглядывая прихожую так, словно проверяла, на месте ли все. Ее шаги были уверенными, и только внимательный взгляд мог заметить легкую осторожность в походке. Муж заметил, и от этого стало еще хуже. Из кухни выглянула любовница. Их взгляды встретились на мгновение, и этого оказалось достаточно. В глазах жены не было удивления, только спокойное понимание, будто она давно знала, кого увидит. Любовница неловко улыбнулась, но улыбка сразу же погасла, не найдя ответа. Она вдруг показалась слишком яркой, слишком чужой для этого дома. «Я вернулась раньше», — сказала жена ровным голосом. Снимая пальто, врачи решили, что держать меня там больше нет смысла. Она аккуратно повесила пальто на крючок, словно это был самый обычный вечер, и прошла на кухню. Муж и любовница расступились, освобождая ей место. Жена положила на стол папку, плотную, тяжелую, с аккуратно выровненными углами. Этот жест был простым, но в нем чувствовалась точка, поставленная заранее. «Ты плохо выглядишь», — добавила она, глядя на мужа. Не с упреком, а с сухой констатацией факта. Он открыл рот, но не смог произнести ни слова. Все заготовленные фразы исчезли, оставив пустоту. Любовница нервно переступила с ноги на ногу, словно не знала, куда деть руки, и вдруг почувствовала себя лишней, не гостьей, а ошибкой. Жена открыла папку, не спеша, и посмотрела на них обоих. В этом взгляде не было торжества, только усталость и холодная ясность. Она была здесь не за объяснениями и не за сценами. Она вернулась за чем-то своим, и это ощущалось в каждом ее движении, в каждом слове, которое она еще не сказала, но которое уже висело в воздухе. Жена начала говорить не сразу. Она аккуратно разложила бумаги на столе, выравнивая их ладонью, будто приводила в порядок не документы, а саму ситуацию. Бумага тихо шуршала, и этот звук почему-то действовал сильнее любых криков. Муж смотрел на строки, но буквы расплывались, смысл ускользал, пока до него медленно не дошло главное. Его дыхание сбилось. «Это завещание», — сказала она спокойно, — «и брачный договор. Подписан давно, просто ты никогда не интересовался». Она подняла на него глаза, и в этом взгляде не было злости. Скорее усталое принятие, как будто все важные эмоции были прожиты еще там, в больничной палате. Любовница сделала шаг назад, инстинктивно, словно хотела уменьшиться, исчезнуть, но комната была слишком маленькой для побега. Жена продолжала, перечисляя факты без нажима и пафоса. Дом, счета, земля, все имело четкую принадлежность и заранее определенный путь. Ее голос был ровным, почти деловым, и от этого каждое слово врезалось глубже. Муж попытался возразить, что-то сказать про «нечестно» и «мы же семья», но слова звучали фальшиво даже для него самого. «Семья – это когда интересуются друг другом», – ответила она мягко, но твердо, а не только цифрами. Любовница наконец заговорила, неловко, сбивчиво, пытаясь оправдаться, объяснить, что она ничего не знала, и так получилось. Жена выслушала ее молча, не перебивая, а потом лишь кивнула, словно подтверждая собственные выводы. Для нее эта речь уже ничего не меняла. Она собрала документы обратно в папку, закрыла ее и поднялась. В этот момент стало ясно, что все действительно кончено. Не ссорой, не скандалом, а именно этой тишиной, в которой больше не было места иллюзиям. Муж сидел, опустив плечи, и впервые за долгое время чувствовал не страх, а пустоту. Жена накинула пальто, взяла папку и направилась к выходу. У двери она остановилась, не оборачиваясь. «Я заеду за остальным позже. Через юристов», — сказала она спокойно. Дверь закрылась так же тихо, как и открылась. Любовница стояла посреди кухни, не зная,
куда смотреть, а муж уставился на пустой стол, где еще недавно лежали расчеты и планы. Теперь там не осталось ничего, кроме следов от ручки и ощущения, что стук в дверь был не случайным звуком, а предупреждением, которое они услышали слишком поздно.